На сегодняшний день ситуация... Кандидатуру на пост секретаря городского совета Придворова э, Павла... И Понимаю сложной ситуации в городе. Понимаю, что на сегодняшний день нужна консолидация. Понимаю в том, что на сегодняшний день все силы должны быть направлены только на одно единство. На восстановление города, на восстановление работы в этом городе, на восстановление тех разрушений, которые произошли в результате э, военных действий, которые здесь происходили. к депутатам партии регионов. Поддерживает ли кандидата на должность секретаря городского совета Притворова? проголосовали, какие, были такие результаты. За три человека, против 134 делайте выводы, как общественность голосует, поддерживает приборы. Не так, как получилось, вы помните, как... Встречались с кандидатом, который был с прибором, с депутатом Грибовым, который предложил депутатский корпус. Мы разработали концепцию, которая подходит к кадровому вопросу. Здесь должен быть прежде всего проукраинский, патриотичный, житель города Славянска, который живет в Славянске, и профессионально. Вот эти вот основные критерии подходов, которые у нас есть. С этими подходами приборов согласился. В принципиальном вопросе о том, что все деньги, которые будут заходить в город Славянск на реконструкцию, на восстановление, будут просто открыто распределяться с учетом и под контролем общественности. В этом плане мы нашли общий язык. Мы нашли общий язык в том, что выборы, которые будут 26 октября, их надо подготовить, и они должны хотя бы первый раз за все время в самом деле пройти открыто. В этом плане мы тоже нашли общий язык. Поэтому это э, мое мнение, мнение ребят, которые были вчера, я думаю, что давайте дадим шанс человеку. Я выступаю от э, жителей микрорайона Семеновка и Высоко-Ивановка. Почему мы больше всех пострадали в военной операции? Почему это мы не были на вече? Вот какое-то вече были, было, кого-то выбирали, кого-то не выбирали. Почему мы об этом не знаем? Семеновка пострадала. Отключена от централизованного отопления. Вы тут собираетесь, что-то решаете. Идет политическая борьба. Почему не обращают депутаты на нас внимание? Давайте не будем... Вот. Значит, вечер собирали не депутаты, а собирали активисты. Активисты собирали. Почему вы жители Я вам скажу на 4 місяці, а може навіть на 5. Місяця. Вони вже запізнилися, Вони вже є вчорашній день. Зараз повинні должны прийти нові сили, патріоти, які завжди взяти у свої руки і не віддавати більше ні регіонам, ні комуністам, які були сепаратисти, які були колаб... колаборанти, Вони допомагали тільки чужої країні, знищить нас. Славянська, він весь працював на наших загарбників. Якщо у вас є совість, будь ласка, напишіть заяву, про свою відставку, припиніть діяльність свою. Ви не потрібні місту. Дайте новим силам прийти сюди і працювати по-новому. Це повинні бути порядні, чесні, патріотичні сили. Але не ви. Не ви, які зганьбили себе, заплямували себе. Как я и другие, также мои коллеги, работают как написано в статуте. Все для людей, партии региона, ни при чем. Я не пойму, почему вы вот это зацепили за это. Еще. И вы думаете, За предложение вынести на избрание секретарем городского совета притвора УПА 34 бюллетеня. За предложение вынести на избрание секретарем городского совета по вопрос даже не в кандидатуре, вопрос в принципе выбора секретаря горсовета и его же и он же исполняющий обязанности мэра города Славянска. Я это озвучил в самом начале. Для меня принципиально, чтобы новым градоначальником города Славянска в данной ситуации был человек не член партии регионов и настоящий патриот Украины, потому что сложная ситуация, конфликт не прекращается, в том числе и у нас в городе есть силы которые противодействуют и украинской власти, и украинским силовикам. Поэтому этот человек должен быть истинным патриотом, чтобы не побояться в нужный момент, как это сделала предыдущая власть, встать на защиту, на защиту прав и свобод своих граждан. И второй момент, еще раз подчеркиваю, это должен быть не член партии региона. Поэтому я свою позицию озвучил и предложил Павлу Анатольевичу объявить о том, что он выходит из партии регионов и принести присягу на верность народу, Украине, громаду прямо здесь. Вот. Но, к сожалению, ответы на свои вопросы я не получил, поэтому я и не принял участие в голосовании. Хотя моя позиция такая, что город должен получить власть исполнительную, потому что последние полтора месяца мы наблюдаем определенную дестабилизацию, коллапс и разрушение эффективной исполнительной власти в городе. Вот принести присягу а, Громаде и выйти из партии регионов. Собираетесь ли вы это сделать? Я уже отвечал на этот вопрос, к сожалению, у не присутствует. Значит, на сегодняшний день я являюсь, э, э, приостановил свое членство в связи с тем, что я нахожусь в совете партии. Значит, э, для того, чтобы выйти из партии, мне нужно э, поставить это на совет партии, и после этого не будет случиться. Но вы собираетесь это сделать? Я буду двигаться в этом направлении.